Много лет тому назад, когда в Испании правил король, имя которого я уже и не припомню, жила на свете курочка. Она была белой, как снег в горах, а гребешок у нее был золотой, ну, совсем как солнце в полдень. Однажды она подошла к лужице, чтобы напиться, увидела в воде свое отражение и закудахтала на весь двор. Вот ты гребешок, он из чистого золота. И что это ты, курочка, так раскудахталась? А то, дорогой сосед, я раскудахталась, что с таким гребешком непременно стану я королевой Испании. Конечно, иметь золотой гребешок не всякой может. Однако и с золотым гребешком стать королевой Испании не так-то просто. Конечно, не просто. Но мне, дорогой сосед, недавно чрезвычайно повезло. А? Повезло? Очень. Роясь в навозной куче, я нашла драгоценный камень. Что же это за камень? Алмаз. Я показывала его и гусям, и уткам, и телятам, но никто не знает, то ли это алмаз, то ли изумруд, или яхонт. Но сверкает он, как настоящий бриллиант. Вот он. Видишь, как сверкает? Теперь есть у меня с чем явиться в королевский замок. Отдам королю драгоценный камень. Король полюбит меня и сделает королевой. На следующий день собралась курочка в дорогу. Сплела из травы маленькую корзиночку, повесила себе на шею, положила в корзинку драгоценный камешек и пошла прямо в королевский замок. Не успела выйти из ворот, как сбежались со всех сторон гуси, утки, свиньи, телята. С удивлением они смотрели на курочку, а добрый пес спросил ее: ты куда, красавица, вздумала отправиться? Королю спешу я в город. Королевой стану скоро. Ну что ж, мы все утки, гуси и телята, индюки и поросята. Желаем тебе, курочка, доброй дороги, потому что все очень любим тебя. Смотри, курочка, пойдешь через лес, будь осторожна. Там живет старый волк, который никого не любит. Ха! Бури бояться, море не переплыть. Ха! Не испугаюсь я волка. Прощайте. Прощай. Какая ж ты у нас гордая и храбрая. Счастливой дороги! Шла курочка, шла и дошла до леса.
лесной чаще, где даже днем темно, выбежал старый волк. Ты куда, красавица, вздумала отправиться? Королю спешу я в город. Королевой стану скоро. Я тебя не пропущу. И сейчас же проглочу. Вы не посмеете меня проглотить? Потому что я действительно иду во дворец. И притом не с пустыми руками. Я несу королю драгоценный камень. Вот он. Убери, убери свой камень! Его сверкание режет мне глаза! Старый волк, увидев сверкающий камень, заморгал глазами и вдруг стал делаться все меньше и меньше. Не прошло и минуты, как он стал не больше ячменного зернышко. Курочка клюнула волка, подхватила его своим острым клювом и положила в корзиночку, которая висела у нее на шее. Конечно, одолеть волка нелегко, но еще труднее стать королевой Испании. Надо скорее бежать во дворец. Чаще, все гуще и гуще. Не пробиться, не пробиться. О-о-о-о-о-о. Вдруг дорогу курочки преградило огромное дерево. Оно было таким высоким, что ветви его упирались в небо, таким толстым, что 100 человек не могли обхватить его. Это был самый старый, самый могучий дуб во всем лесу. Он стал поперек дороги и заскрипел страшным голосом. Ты куда, красавица, вздумала отправиться? Королю спешу я в город. Королевой стану скоро. Я трещу, скрежещу, я тебя не пропущу. Ты просто не знаешь, что у меня есть волшебный камень. Вот сейчас я вытащу его из корзиночки. Покажу тебе. И... Посмотрел дуб на камень и стал уменьшаться. Уменьшаться и уменьшаться до тех пор, пока не превратился в маленькую соломинку. А курочка подхватила соломинку своим острым клювом и положила в корзиночку. Конечно, одолеть дуб непросто. Но стать королевой Испании еще труднее. Побегу, побегу своей дорогой. Бежала, бежала курочка и добежала до бурной реки. Смотрит, ни моста, ни брода. Спустилась она к самой воде и стала молить реку.
можешь ли, водица, на минуту расступиться? Королю спешу я в город, королевой стану скоро. Это что еще за птица? Не могу я расступиться. Волны в море я качу. Я тебя не пропущу. Ну что же мне делать? Ну не поворачивать же обратно. Придется снова вынимать из корзиночки волшебный камень. Выхватила курочка из корзиночки волшебный камень. Показала реке. И река тотчас же стала уменьшаться. Сперва она превратилась в речку, потом в ручеек, и в конце концов осталась от бурной реки одна только капелька. Курочка клюнула капельку, положила в корзинку и побежала дальше. И 7 ночей бежала курочка и пришла, наконец, к королевскому замку. Но у ворот замка стояла стража. Увидев курочку, самый старший стражник закричал. Это что еще за птица? Как посмела ты явиться к королевскому дворцу? Отвечай нам, почему? К королю пришла я в город. Королевой стану скоро. Кыш от дворца! Вы не смеете меня прогонять, потому что я действительно иду к королю. И при том, не с пустыми руками. Что? Я несу королю драгоценный камень. Вот он. Ух ты, как сверкает. О, проходи. Эй, открыть настежь ворота замка. Ух ты. Да. Конечно, попасть к королю в замок не так-то просто. Но еще труднее стать королевой Испании. Вот и дворецкий идет меня встретить. Это что такое? Это что такое? Почему курица в зале дворца? Слуги! Слуги! Выбросьте ее за окошко! Ишь, как бегает, а? Не догнать! К королю пришла я в город! Кыш. Королевой стану скоро! И все-таки слуги схватили курочку, но она проворно сунула свой клювик в корзиночку и достала камень. Ну, оставьте ее и уходите. Должно быть, этот камень и в самом деле был драгоценным. Ну, давай. Ну, давай, курочка, свой камень. Отнесу его королю. Вот, ваше величество, вам принесли камень. Прелестный камень? Да, да. Я не знаю, алмаз это? Алмаз? Или яхонт? Вот яхонт. Ну, сверкает он, как настоящий бриллиант. Да-да, бриллиант, ваше величество. А кто принес этот камень? Какая-то курица. Передай курице мою благодарность. А камень положи, пожалуйста, в
мой широкий карман. А курицу? Отправка ее в курятник. Для курицы это самое подходящее место. Совершенно верно, ваше величество. И курочка даже моргнуть не успела, как очутилась в королевском курятнике. Королю пришла я в город, королевой стану скоро. Услышав такие слова, королевские куры, петухи и индюшки так рассердились на гордую незнакомку, что стали ее клевать, бить крыльями и топтать ногами. Так бы и пропала бедная курочка, если бы вовремя не вспомнила о волке, который лежал у нее в корзиночке. Волк, волк, подрасти, от злодеев защити! И серый волк стал расти. Он рос до тех пор, пока не стал таким же большим и страшным, как прежде. Он набросился на дерзких кур, петухов, индюшек и проглотил их всех, кроме курочки с золотым гребешком. Когда же взошло солнце, курочка выбежала из курятника, вошла во дворец и стала прогуливаться по королевским залам. Ваше Величество, курочка убежала из курятника. Как? Кто разрешил? Кто разрешил? Как посмела? Как посмела? За такую дерзость бросить ее в темницу. В темницу ее! И слуги тотчас же поймали курочку и бросили в темницу. Это была настоящая королевская темница. Стены ее были такой толщины, как 7 телег, поставленных в ряд. Внутри же она оказалась настолько тесной, что даже маленькой курочке негде было повернуться. К тому же в темнице было совершенно темно. Ай-яй-яй, как плохо пришлось бедной курочке. Но тут она вспомнила про могучий дуб, который при помощи волшебного камня превратила в соломинку. Курочка вытряхнула из корзинки соломинку и стала просить. Дуб, дуб, подрасти, от злодеев защити. И вот дуб-карлик уперся корнями в пол и стал вершиной своей пробил потолок, разорвал стены ветвями и вышел наружу, разрушив половину дворца. И вместе с ним вылетела на свободу белая курочка с золотым гребешком. Она увидела в окошке короля и закричала. Королю пришла я в город. Королевой стану скоро. Какая дерзость, а? Слуги! Слуги! Схватить и сжечь в огне упрямую птицу. И слуги потащили бедную курочку в камин, в котором пылало жаркое пламя. Они бросили ее в огонь. Но и на этот раз отважная курочка
не растерялась. Она выбросила из корзиночки каплю росы, в которую волшебный камень превратил быструю речку, и закричала. Речка, речка, подрасти, от злодеев защити! И тотчас же в камине забурлила река. Она потушила пламя, потекла по дворцовым залам в сад, во двор, и хлынула за ворота, все смывая, опрокидывая и унося за собой. Вот-вот и королевский замок поплывет к морю, как щепка. Красавица Курочка, останови, пожалуйста, этот разъяренный поток. Ведь он может смыть в море мой замок и всех нас. Пожалуйста, Курочка, останови. Я сделаю все, что ты хочешь. Я хочу стать королевой Испании. Согласен сделать тебя своей женой и королевой Испании. Тот же день отпраздновали веселую свадьбу. Съехались гости, пришли барабанщики, трубачи затрубили в трубы, и король открыл бал. Первый парень танцевал король со своей невестой Курочкой. И Курочка выступала так важно, как будто родилась во дворце и никогда не жила на заднем дворе в курятнике. И я на свадьбе этой был. Сапог я пару получил. Сапог отличных пару от короля в подарок. Я в них весь вечер танцевал. Сперва один сапог стоптал, потом другой порвался, и я ни с чем остался. Но мне по сердцу пляска, а вам осталась сказка. Мне в Испании когда-то напевало море сказку. Эту сказку я сегодня расскажу вам слово в слово. Как-то шла по дороге черная муравьишка и под большим серым камнем нашла маленький медный грошик. Ой. Муравьишка была хорошей хозяйкой. Она подняла монетку и принялась рассуждать. Это я свое счастье нашла. А что я куплю на этот грошик? Не купить ли мне кедровых орешков? Нет, я не стану покупать орехов. Я не смогу их разгрызть. Лучше куплю себе сладкий, пресладкий персик. А вот пудра, духи и румяна. Если хочешь быть красивой и веселой, покупайте у меня пудру и румяна. А вот пудра и румяна. Нет, я не стану покупать сладкий персик, а куплю-ка я лучше себе румян. Купила муравьишка баночку румян, прибежала домой и к зеркалу. Ha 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 ha!
еще сюда немножко. Ах, хороша я, хороша. Нарумянилась, принарядилась и села покрасоваться у окошка. И все, кто проходил мимо, не могли не залюбоваться красавицей черной муравьишкой с румяными щечками. Проходил мимо бык и сказал: ах, муравьишка, ты прекраснее, чем апрель, а щечки твои румяны, как яблочки. Выходи, красавица, за меня замуж. А как ты меня любишь, бык? Вот как! Ой-ой-ой-ой-ой! Чего же ты, красавица, испугалась? Почему заткнула себе лапками оба уха? Потому я заткнула оба уха, бык, что ты ревешь очень громко. Это потому я реву, красавица, что очень ты мне понравилась. Выходи, прошу тебя, муравьишка, за меня замуж. Нет, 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 нет. Ты ревешь очень страшно. Ступай своей дорогой. Что за красавица? Ну что ты, пес, на меня уставился во все глаза? Проходи. Ах, как ты, муравьишка, хороша, с красными румяными щечками. Выходи за меня замуж, красавица. А как ты меня любишь? Вот как. Зря ты меня гонишь, муравьишка. Так ведь и без жениха останешься. С такими-то румяными щечками не останусь, не беспокойся. Ступай своей дорогой, крикун. Я крикун, но ведь тоже было и с котом. За что ты его прогнала? Кот мяукал неблагозвучно. А Борова за что? А он хрюкал слишком страшно. Ну, а петуха-то за что? Так ведь он кричал пронзительно. Останешься ты, муравьишка, без жениха. Тише, тише. Не кричи так громко. Испугаешь мышонка. Где он? Вот он, под моим окном. Добрый день, сеньор Ротентерес. Добрый день, прелестный и уважаемый муравьишка. Да ведь он так мал, что я и не заметил его. Тише. Но зато какой красавец! Спинка серая, лапки серые. А к тому же он учтив и робок. Ах! Подходите, сеньор Ротентерес, ближе, ближе. Не стесняйтесь, знакомьтесь. Это мой сосед, сеньор Пес. Мышонок Ротентерес проворно подбежал к самому окошку и уставился на муравьишку своими круглыми глазками. И хотя от рождения он не был слишком догадлив, но сразу понял, что она прекраснее, чем апрель. Веселее, чем весеннее солнце. Он зашевелил серыми лапками, но от робости не мог сказать ни слова.
Тогда муравьишка, который тоже очень понравился скромный сеньор Ротенперс, спросила его сама. А как ты меня любишь? Словно зеркало милой глаза отражаются в них небеса. Словно зеркало сердце твое, в нем увижу я счастье свое. Ла-ра, ла-ра-ра, ла-ра, ла-ра-ра. Словно зеркало сердце мое отражается в зеркале все. Но смотри, сколько хочешь в него. В нем найдешь лишь себя самого. Так пропела муравьишка, смеясь от радости, и протянула жениху свою черную лапку. Они стали жить вместе и были так счастливы, как никто еще не был счастлив под нашим прекрасным солнцем. Но вот однажды муравьишка отправилась на базар и сказала мужу. Дорогой Ротенперис, я пойду на базар, надо купить к празднику 2 кружки вина. Как называется твое любимое вино? Мансонильо. Оно такое сладкое. Вот, Мансонильо. А ты, дорогой Ротенперис, оставайся дома и приготовь к обеду горячую олью. Но, дорогая, ты же знаешь, что я никогда не был искусным поваром, а приготовить вкусную олью так трудно. И совсем не так уж трудно. Я тебе сейчас все растолкую. Слушай внимательно. Вот на этой дощечке покроши овощи. А на этой мелко нарежь мясо. А как же я поставлю на огонь миску? Это очень просто. Смотри. Вот так. Понял? Угу. Но главное запомни, не мешай олью короткой ложкой. Возьми самую длинную, иначе может случиться несчастье. Все запомнил. Ах, ты так рассеян, дорогой. Все. Ну, я побежала на базар. Значит так, раз покрошить овощи. Готово. 2. Нарезать мясо. Так, 3. Все в миску и на огонь. Вот. Так, олья моя варится.
Ух ты! Ух ты, Оля уже закипела! Теперь главное помешать ее, чтобы она не подгорела. Какую мне муравьишка велела брать ложку? Забыл? Кажется, самую короткую. Ну, конечно же, вот она, самая короткая ложка. Ах, ну до чего же рассеян маленький Ротенперс? Конечно же, он перепутал. Муравьишка велела взять ему самую длинную ложку, а он взял самую короткую. Да разве короткой ложкой достанешь до дна? Так Оля подгорит. А что же он делает? Уселся на край миски и наклонился, чтобы помешать на дне. Не достал, не достал. Еще наклонился. Еще и еще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Свалился в глубокую миску, как в колодец. Слышите? Это муравьишка, купив к обеду вина, возвращается домой с базара. Слесарь отпер двери, муравьишка бросилась на кухню, нашла миску, нашла Олю, нашла короткую ложку, но Ротенпереса не нашла, как не искала. Горько-горько заплакала муравьишка. Мой дорогой Ротенберс, ну что ты наделал? Я плачу потому, что утонул мой дорогой Ротенперес. Он утонул в жирной, горячей Олье. Какой ужас! Какое горе! Тогда я отрублю себе свой короткий клювик. Кто там стучится? Это я, голубка. Куропатка, что ты делаешь? Хочу отрубить себе клюв. Почему, милая птичка, ты рубишь себе свой короткий клювик? Потому что Ротенперес утонул в жирной горячей Олье, а его жена, муравьишка, горько плачет. Тогда я
отрублю себе хвостик. Подожди, подожди рубить. Вон твой голубь летит. Здрасте, здрасте. Ой, что случилось? Голубка, почему ты рубишь свой белый хвостик? Потому что Роттенперес утонул в горячей жирной олье. Потому что муравьишка так горько плачет. Потому что красная куропатка с горя рубит свой короткий клювик. Вот почему я рублю себе свой белый хвостик. Ой-ой-ой, какое горе. Тогда я брошусь в прозрачный ручей. И голубь полетел к прозрачному ручью. Но ручей, увидев голубя в таком большом горе, спросил у него. Почему ты хочешь броситься в меня, птица-голубь? Потому что Роттенперес утонул в жирной горячей воле. Вот почему я хочу в тебе утопиться, прозрачный ручей. Ах, тогда и я буду плакать светлыми прозрачными слезами. О, не плачь так горько, не журчи так жалобно, ручей. Видишь, вот, бежит юная принцесса, чтобы наполнить твоей водой свой драгоценный кувшин. Я кувшин взяла с собой, побежала за водой. Все, что было у меня, все осталось у ручья. Ручеек, почему ты так горько плачешь? Потому что Роттенперес утонул в жирной горячей олье. Потому что муравьишка горько плачет. Потому что красная куропатка рубит себе свой короткий клювик, а голубка свой белый хвостик. Потому что голубь хочет во мне утопиться. Вот почему я плачу горькими слезами. Ах, какое горе! Тогда и я разобью свой драгоценный кувшин об острые камни. Видимо, кувшин принцессы был не только драгоценным, но и волшебным. Кувшин раскололся с таким громким, веселым звоном, что маленький серый мышонок Роттенперес тотчас же выскочил из жирной горячей олии и снова встретился со своей любимой муравьишкой. Не плачь, не плачь, моя дорогая муравьишка. Я жив. Раз ты жив, мой дорогой Роттенперес, что же мне плакать? Я уже перестала. Тогда я не стану рубить себе клювик. А я свой белый хвостик. А я не стану топиться в прозрачном ручье. А я перестану истекать слезами. И только я не могу вернуть своего драгоценного кувшина. Я кувшин взяла с собой. Побежала за водой. Все, что было у меня, все осталось в ручье. Роттенперес наделал. Будь в другой раз осторожней. Не мешай олью короткой ложкой. Они зажили так дружно, как никто еще не жил под нашим прекрасным солнцем.
Я в Валенсии у моря слышал как-то эту сказку. И сегодня слово в слово рассказал вам без утайки. Сказка кончилась, и в небо, словно дым по дымоходу, поднялась над плоской крышей и растаяла в тумане.